Да, тополиный пух. Не жара, июнь. Метель. Уже месяц как. Ну, управа Орехово-Борисово-Северная считает, что у нас тополя не ветвятся. То есть закон, что тополя надо обрезать, чтобы они не цвели, их абсолютно не волнует. Учитывая количество аллергиков в Москве, то это вообще просто преступление против людей. Просто преступление. Потому что мы все прекрасно знаем, что аллергия у людей не на пух, а на всю пыльцу, которую переносят пух.